стихи. У нас в Одессе есть небольшой кружок любителей японской поэзии, в частности хокку. Для своего творчества мы взяли один из принципов написания этих стихов. То есть первая строка – 5 слогов, вторая – 7, и третья – снова 5. Вот несколько моих хокку. Иероглифы всегда бегут и стоят одновременно. В небе высоком нарисовал радугу Господь художник. Любование первым снегом из окон тюрьмы. Ждите, я вам дам весну, лето и осень, а зиму себе. Вот пейзаж простой. Снег, снег, снег. Один снег и ничего больше. Из ниоткуда девочка-кукушка вдруг подала голос. Мерцает всю ночь за окном импотента с шопа. Из Кабаяси Иса потихесеньку повзе слимачок вгору до жерла Фудзи.